tied you to a kitchen chair. She broke your throat, she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, hallelujah. Всем привет, на связи Катя Математичка, и скажи, пожалуйста, зачем ты усложняешь себе жизнь, если баллы реально могут быть легкими? Обязательно досмотри это видео до конца, чтобы узнать, где же искать эти самые легкие баллы. И первым шагом на пути к легким баллам будет подписка на мой телеграм-канал, ссылку оставляю в описании, там каждый день выходит вайбовый и очень крутой информативный контент. Подписывайся. Где же искать эти легкие баллы? Давай узнаем. Погнали! Для того, чтобы просто сдать ЕГЭ по профилю, необходимо 5 первичных баллов. А уже, чтобы поступить в любой вуз страны, и речь не идет о бюджете, достаточно всего лишь 7 баллов. Смотри, это структура ЕГЭ в первой части. И давай же узнаем, какие из этих заданий ты можешь решить абсолютно на изи. Реально самая простая задача, которую всегда решают все, это номер 6, который называется «Простейшие уравнения». Называются они так неспроста, они реально простейшие, друг мой. Ты их обязательно сможешь решить, потому что эту программу ты проходишь всю свою школьную жизнь. Каждый год ты решаешь уравнения. И, кстати, несмотря на то, что там есть прототип по тригонометрическим уравнениям, на экзамене они тебе не встретятся. Также очень простой является задача номер 4 на теорию вероятности. Там нужно всего лишь воспользоваться одной формулой во всех случаях, поэтому ты точно сможешь ее усвоить. Также простым тебе может показаться номер 7. Это преобразование выражений. Но здесь велик шанс, что тебе попадется тригонометрия, и вот с ней бывают проблемки. Но в целом тригонометрию можно решить либо по формулам, которые находятся в КИМе, либо подучить пару лишних формул. Еще несложной является планиметрическая задача. Это номер 1. Но тут надо знать очень много формул и теорем, и свойств, которые встречаются в планиметрии. И в целом на просторах интернета ты можешь встретить очень много лишних задач. А я тебе смогу подсказать, какие именно задачи по планиметрии встретятся тебе в ЕГЭ, так что не пропускай информацию с моего канала. Задача, для которой требуется 2 теоремы, одно определение и только твоя внимательность. Это номер 8. Задача на производную и первообразную. И несмотря на то, что в этих задачах в названии первообразной есть первообразное, оно не встречается на экзамене, поэтому тебе нужно изучить только задачи на производной. И при хорошем внимании к этой задаче у тебя она получится буквально за 2 секунды. Достаточно простое задание, это задание номер 12 на исследование функции с помощью производной, потому что там есть четкий алгоритм решения. И зная этот алгоритм, ты сможешь решить абсолютно любую задачу. И, кстати, в этом задании некоторые прототипы решаются с помощью лайфхаков, о которых я рассказываю у себя в телеграм-канале. И чуть с большим количеством теорий, но тоже очень простой прототип, это номер 11 на графике. Чем он прост, спросишь ты? Тем, что количество графиков конечно, и в целом их можно запомнить. Плюс это задание имеет множество различных способов решения, и ты обязательно найдешь комфортный именно для тебя. Теперь, мой друг, ты знаешь, где ловить все эти легкие баллы, но я тебе хочу сказать, что абсолютно все баллы в профильной математике могут стать для тебя легкими. В этом тебе поможет мой курс по профильной математике. Пиши мне в личку слово «квадрат» и запрыгивай в последний вагон подготовки с кайфом. Ссылку на личку оставила в комментариях. Надеюсь, тебе понравилось это видео. Если это так, закидай меня лайками и комментариями, и я буду больше полезного контента снимать исключительно для тебя. На связи была Катя Математичка. Все, пока!